Hi there, this is Pastor Vlad. And before we go into this week's content, I would like to invite you to become a part of what God is doing at Hungry Generation today. This year, we've seen a great blessing of the Lord, an anointing of God, God's healings and salvations and deliverances. And in 2019, I know that God wants to take us further. And many of you who are watching this video right now and watching this message, you've been receiving from Hungry Gen, you've been growing, your world has been changing, and we give to God all the glory. But we would like you in 2019 to become a part of what God is doing. And you can do that by sowing your best gift into this ministry. Or maybe doing something monthly, like a partnership, a reoccurring gift. This will help us to go further in 2019 and bring more of what we're bringing to you to many, many more people. Me and my wife, we do that every single year. Our church does that every single year. Well, once a year, we give a special offering to God. And then we also become partners of this ministry by our monthly contributions. And I give you that opportunity today to become our partner and to become somebody who contributes to what God is doing today. Below is a link where you can make that happen. So why don't you ask God, what would God have you give this year to this ministry to help us go further in God? And now, let's go into this message. A lot of time has been taken. Уже много времени было занято, когда мы рассказывали о internship. And so we're going to combine two sessions into one. Итак, мы соединим две сессии в одну. But before we do that, но перед этим, I do want to mention Andrei asked me to not forget. Я хочу сказать, Андрей попросил, чтобы не забыть. I do have a Break Free book out. У меня также есть книга, называется Break Free. We sold them out already. По-русски называется Путь к свободе, они уже все распроданы. So Andrei's books are still available. Книги Андрея еще есть, они еще доступны. I on purpose bought less. Я нарочно закупил меньше. So that they can be bought out, you know. Чтобы они были все распроданы. It's a good feeling. Это хорошее чувство. We also have a that book is available on Amazon. Также эта книга доступна на веб-сайте Amazon. If you're reading YouVersion Bible app, если вы читаете Библию app YouVersion app на телефоне, I have a Bible reading plan there. Я также составил план чтения Библии. And it's called Break Free. Называется Путь к свободе. I think it's over 9,000 or 8,000 people have already subscribed to that one. Уже больше чем 8 или 9 тысяч людей подписались на этот план. So you can also join that plan. Вы также можете присоединиться. For those of you, how many of you here you got a Break Free book? Сколько из вас вы купили книгу Break Free? Okay, pretty much most. How many of you? Okay, keep your hands up. How many of you read it? Кто из вас вы прочитали? So the rest of you put your hands down. Who read it? Кто прочитал? Okay. So keep your hand just for a second. I would love. Для меня бы было очень приятно. It would mean the world to me. Это очень много значит для меня. If you could be kind enough. Если вы настолько будете добры. To go on your next bathroom break. Чтобы в следующий раз, когда вы выйдете на перерыв отдыхную комнату. Sitting on the toilet. И вы сидите на престоле. And you pull out your phone. И вы достанете ваш телефон. And there's no more new posts on Instagram. И больше вы проверили уже больше нету новых постов на Instagram. You will go to your Amazon. Вы тогда зайдете на Amazon. And leave me an honest review. И очень честно отдайте мне напишите ваше мнение. I read all of them. Я прочитываю их всех. But the way Amazon works. Но так как работает Amazon. Is you can get the book can be known around the world. Вы можете иметь книгу и вас будут знать по всему миру. Based on two things. На основании двух вещей. Either the amount of people that bought it. Или количество людей, которые купили. Or the amount of people that reviewed it. Или количество людей, которые оставили свое мнение. And so I heard a lot of testimonies. И слышал много свидетельств. Of people who read it. Люди, которые прочитали. And I would just ask for your favor. Я попросил бы вас одолжение. It would mean a lot to me. Это очень много значит для меня. But if you don't do it, если вы это не сделаете, I'm still thankful that you read it. Я все равно благодарен, что вы прочитали. God is good. Бог благ. Amen. Аминь. This morning's service. Этим утренним служением. Пастор Сергей. It was so powerful. Это настолько было сильно. Я вижу пастора Сергея, хочу сразу по-русски говорить. When I look at him, I just want to speak in Russian. But bring me up a little bit more. These speakers, because I can't hear them. So sorry. Тим мог чуть больше слышать, пожалуйста. Oh, perfect. Thank you. Но жена моя сказала не проповедовать по-русски. My wife told me I can't preach in Russian. Wow, what is that? Clapping for? Кто там хлопает? I'm racist people. Совсем жестокий народ.
And then when I heard that Pastor Andre is going to be preaching in English in 2 years. Когда я услышал, что пастор Сергей будет проповедовать по-английски через 2 года. Я по-испански хочу уже проповедовать. I'm already want to preach in Spanish. Wow. Но such a powerful testimony through of prayer and fasting. Настолько сильное свидетельство молитвы и поста. It's so impactful to me. Оно настолько повлияло на меня. And you know, he talked about buying cities and lakes and countries. Он говорил о покупке просто стран, просто континентов. I'm like, God, I just want to save one soul. Я говорю, Бог, я хочу одну душу спасти. And so, but one day we'll get there. Но в один день мы это достигнем. Yeah, it was difficult for me to preach after that. Для меня было очень тяжело проповедовать после такого свидетельства. I was like, Lord, I have no testimonies. Я думаю, Господь, у меня нету свидетельств. Everything, nothing comes close. Ничто не сравнимо к этому. But God uses all of us. Но Бог использует всех нас. For His glory. Для Его славы. And for His kingdom. Для Его царства. What I want to talk about for next few moments. То, что я хочу сейчас говорить. Is the culture of revival. Это культура пробуждения. It's pretty much what you heard already. Это то, что может вы уже услышали. It's pretty much what you heard Pastor Andre share. Может быть то, что делился пастор Андрей. And Pastor Sergey. Пастор Сергей. And some of you maybe have heard this from me before. Некоторые из вас мы может уже слышали это от меня. I want to talk about the three things. Я хочу говорить о трех вещах. That I believe. Которые я верю. Have to become a culture in our life and as normal as breakfast, lunch and dinner. Они должны стать просто нормой в нашей жизни, как завтрак, ужин и обед. And it's prayer. Это молитва. It's fasting. Это пост. And sacrifice. И это жертва. These things, they create a spiritual climate. Эти вещи, они создают духовный климат. In which the presence of God. В котором присутствие Божье. The promises of God. Обетование Божье. Begin to flourish in our life. Они начинают процветать в нашей жизни. I see that change in other men of God. Я вижу эти перемены в других мужах Божьих. And now I begin to see slowly that change in my own life. И теперь я медленно вижу эту перемену даже в моей жизни. And so, for those of you who are taking notes, Итак, для тех из вас, кто записывает, I have a different way of preaching than the rest of the guys. У меня может быть другой образ, как я проповедую, чем остальные ребята. They call me not being spiritually led. Может быть, я не Вадим Духом. But I can't flow. Но я могу говорить и изливать информацию. I can't flow. Я не могу, как бы. Everything has to, for me, has to have points. Для меня все, где просто должны быть пункты. Just easier for me. Для меня так легче. And so what we're going to talk about this afternoon. Итак, то, о чем мы будем говорить сегодня. Is the three benefits. Это три бенефита или три of building a culture. Когда мы создаем культуру. Of prayer and fasting. Молитвы и поста. As a habit. Как привычку. In a Christian life. В христианской жизни. I know the Flame of Fire ministry practices this every month. Я знаю, что служение Пламя Огня, они регулярно практикуют это. I see Pastor Dima's church also every month they announce how they have prayer and fasting. Я вижу, как церковь пастора Димы также они имеют пост и молитву каждый месяц. Pastor Sergey, he just doesn't stop. He always fasting. Пастор Сергей не останавливается, он просто всегда постится и молится. And so we see that and we see the results of that. Мы видим это и видим результат. And I want to challenge you today. Я хочу сделать вам вызов сегодня. To do that with us for this coming year. Чтобы вы это сделали вместе с нами в этом году. In Ecclesiastes. В Екклезиастом. It says that a threefold cord. Там написано, что нитка втрое скручена. Is not easily broken. Она не просто так порвется. I believe that these three cords. Я верю, что эти три нитки. Is the prayer, fasting, and giving. Это молитва, это пост и это жертва. And when we combine them together, когда мы соединяем их вместе, God begins to work. Бог начинает работать in our life. В нашей жизни. When Jesus talked about in Matthew chapter 6, то, что Иисус говорил в Матфея в 6 главе, he addressed three main issues. Он говорил о трех основных вещах. It was giving. Это было даяние. It was fasting. Это был пост. It was prayer. И это была молитва. And then he talked about sacrifice. И потом он говорил о жертве. It's not a coincidence he talked about that. Не случайно он так говорил. Because as humans, потому что как люди, we have three main enemies. У нас есть три основных врага. It's pride. Это гордость. It's greed. Это жадность. And it's lust. И это похоть. And these three habits и эти три привычки of prayer, fasting, and giving, молитвы, поста и жертвы, they cancel our three main temptations. Они отменяют наших три главных искушения. Prayer defeats pride. Молитва разрушает гордость. Sacrifice defeats greed. Жертва разрушает жадность. And lust and fasting destroys lust. И пост разрушает похоть. And so that's why these three habits. Вот почему эти три привычки has to become a culture. Должны стать культурой. In your life this year. В твоей жизни в этом году. For the reason number one. Для первой причины. And write this down. Запишите. You must bind the devil. Ты должен связать дьявола. Before he binds you. Перед тем как он сможет связать тебя.
pride, гордость, lust, похоть and greed и жадность is the devil's chains, это цепи дьявола, to bind us, чтобы связывать нас. And many people even in this room, и много людей даже в этом зале, you're bound by one of these three things, вы связаны одним из трех этих вещей. And therefore prayer and fasting and sacrifice, итак, молитва, пост и жертва, is not an option for you, это не вариант для вас. Sometimes we think, часто иногда мы думаем, that's for the ministers, это для служителей. But see, ministers are not the only ones, но служителя это не только, that fight the devil, те, которые не только одни борются, everybody с дьяволом, fights the devil, каждый человек борется с дьяволом. Everybody has a flesh. Каждый человек имеет плоть. And therefore everybody gotta do that. Итак, каждый должен это делать. Are you with me? Вы со мной? In Esther, в Есфире, chapter 9, verse 1, в 9 главе 1 стих, it says the following. Там говорится следующее. And if Tim, if you could just read it in Russian for us. В 12 месяц, то есть в месяц Адар, в 13 день его, в который пришло время исполниться повелению царя и указы его, в тот день, когда надеялись неприятели иудеи взять власть над ними, а вышло наоборот, что сами иудеи взяли власть над врагами своими. Хейман was dead. Неман, он уже умер. Haman was dead. Он уже умер. But the plot that he had, но план, который он имел, to destroy the Jewish people, чтобы разрушить иудейский народ, was still active. Он все равно был в действии. And in Esther chapter 9, и в Есфире, в 9 главе, it says that the enemy planned, там написано, что враг, он имел план, to do something, чтобы сделать что-то. But the Jewish people, но еврейский народ, they did the opposite to the enemy. Они сделали противоположное или то против своих врагов. So instead of the enemy binding them, итак, вместо того, чтобы враг связал их, destroying them, чтобы враг разрушил их, when their enemy's main boss was dead, когда умер главный начальник ихних врагов, through prayer, через молитву, through fasting, через пост, and through Esther's sacrifice, и через жертву Есфири, God empowers the Jewish people, Бог дал силу израильскому народу, to bind the enemy, чтобы связать врага, destroy the enemy, чтобы разрушить врага, before he destroys them, перед тем, как враг мог разрушить их. The enemy will destroy you. Враг разрушит тебя. Your only one chance, у тебя один шанс, destroy him first. Разрушь его первым. Pornography will destroy you. Порнография разрушит тебя. Pride will destroy your marriage. Гордость разрушит твою супружескую greed жизнь. Greed will destroy your business. Жадность разрушит твой бизнес. And there is only one way. Есть один путь. Not to be destroyed. Чтобы не быть разрушенным. Bind the devil first. Свяжи дьявола. And destroy him. И разрушь его. And there is only three ropes that can do that. И есть только три веревки, которые могут это сделать. It's prayer. Это есть молитва. It's what the Jewish people did. Это то, что делали иудеи. Mordecai cried out. Мордехай, он вопиял. Is fasting? Это пост. Is they fasted 3 days? Они постились 3 дня. And third one. И третье. Is Esther? She sacrificed her life. Есфирь, она пожертвовала своей жизнью. To be in the presence of a king. Чтобы быть в присутствии царя. I believe. Я верю. Prayer, fasting, and sacrifice. Молитва, пост и жертва. Is not an option. Это не просто какой-то вариант. For people who have a devil as the enemy. Для людей, которые имеют дьявола как врага. And who have a flesh. Которые имеют плоть. That's still alive. Которая еще жива. The Satan has been defeated. Потому что дьявол, он был побежден. He's destroyed. Он уже разрушен. But the evil in this world. Но зло в этом мире. Is still real. Оно еще реально. And God will not remove certain things from your life. И определенные вещи Бог не будет убирать с твоей жизни. He will leave them on purpose. Он нарочно их там оставит. And your prayer, fasting, and sacrifice. И твоя молитва, пост и жертва. Will empower you. Они дадут тебе силу. To resist those things. Чтобы сопротивляться этим вещам. Many people. Много людей. Look for deliverance. Они ищут освобождение. They want God to set them free. Они хотят, чтобы Бог освободил их. But what if God wants to empower you to have a victory? Но что если Бог желает укрепить тебя и дать силу иметь победу? Instead of deliverance. Вместо того, чтобы освободить тебя от этого. What if God this year He wants to bind your enemy? Что если в этом году Он хочет связать твоего врага? Maybe you're sitting here right now. Может быть, ты сидишь здесь сейчас. And you're bound. И ты связан. You're bound by some demonic things. Ты связан какой-то демонической силой. Perhaps some curses. Может быть, какими-то проклятиями. Or maybe an addiction. Может быть, зависимостью. Or maybe you have certain things. You know it's not from God, it's not from you, it's straight from the devil. Может быть, какие-то вещи, ты понимаешь, это не от Бога, не от тебя, это прямо от дьявола. This year, в этом году, make a decision. Сделай решение. To start praying and fasting. Чтобы начать молиться и поститься. And sacrifice. И жертвовать.
There is a God in heaven. Есть Бог на небе. When he sees your hunger, когда он увидит твою жажду, he will empower you. Он даст тебе силу. And he will overcome your enemy. И он победит твоего врага. When my brother was delivered from drugs, когда мой брат получил освобождение от наркотиков, he still struggled with smoking and drinking. Ему еще он еще не мог победить алкоголь и сигареты. He comes to my home group. Он приходит в домашнюю группу ко мне. And so one time he was sharing. В одно время он делился. He said, "Vlad, I tried everything to quit smoking and drinking." Он сказал, Влад, я уже все попробовал, чтобы перестать курить и пить. I, you know, and we practice deliverance. И мы, конечно, практикуем освобождение. So he was at every prayer line. И так он был в каждом молитвенном служении. He says, "God delivered me from drugs." Он говорит, Бог освободил меня от наркотиков. But the smoking and drinking. Но именно курение и именно алкоголь. No matter how hard I tried. И несмотря как тяжело и сильно я стараюсь. I kept slipping in. Я просто падаю всегда. And then he says. In one of the services, I shared a message. Он сказал, что в одном служении, когда я поделился словом, where I challenged people, сделал вызов для людей, to stop seeking freedom, чтобы перестать искать свободу, but to start seeking to be filled, но начать стараться быть наполненным, and that freedom will come as the result. И свобода придет как результат. Walk in my spirit, the Lord says. Бог говорит, ходи в духе моем. And you will not fulfill the lusts of the flesh. И ты не будешь исполнять похоти плоти. D.L. Moody said to his students. D.L. Moody сказал своим студентам. He says, "How do you get the air out of the glass?" Он говорит, как нам вытянуть воздух из стакана? You can't vacuum it. Ты не можешь там пылесосом его вытянуть. There's only one way. Есть один способ. Is you fill it with water. Ты наполни стакан водой. And then the air comes out. И тогда воздух он выйдет. Sometimes the way to our freedom. Иногда путь к нашей свободе. Is not through shaking and baking. Это не через там какое-то трясение. It's not only through deliverance. Это не только через процесс освобождения. It's when you put as much focus. Но когда ты сосредоточиваешься. On being filled. На то, чтобы быть наполненным. As you are putting into being free. Настолько же само, как ты сосредоточишься на то, чтобы быть свободным. And stuff will come out. И вещи начнут выходить. The Bible says. Библия говорит. Perfect love. Что искренняя настоящая любовь. Совершенная любовь. Casts out fear. Она изгоняет страх. It's the same word there. Так и то же самое слово. That it says Jesus cast out a demon. Которое говорится, когда говорится, что Иисус изгнал демона. It means as I mature. Это значит, когда я расту. As I grow. Когда я вырастаю, as I pray and as I fast. Когда я молюсь и постюсь. I mature. Я усовершенствуюсь. My maturity. Тогда мое совершенство. Drives out demons. Оно изгоняет демона. It drives out certain problems. Оно изгоняет определенные проблемы. By itself, сам по себе, there is freedom. Есть свобода. There is deliverance. Есть освобождение. When you live that kind of a life, когда ты живешь такой жизнью, a lot of people, много людей, in pursuit of freedom, когда они преследуют свободу, they obsess with open doors. Они очень сильно озабочены открытыми дверями. I believe in open doors. Я верю, что есть в открытые двери. And if I'm not mistaken, there's a chapter in my book called Open Doors. Если я не ошибаюсь, есть глава именно в моей книге, которая говорится об открытых дверях. There are open doors to the devil. Есть открытые двери для дьявола. But when you begin to seek open doors, но когда ты начинаешь искать открытые двери, why am I addicted to this? Почему я именно привязан к этому? Why am I struggling with this? Почему у меня борьба с этим? And your main seeking, и твое искание, is looking for a door. Оно направлено на чтобы найти дверь. It's not scriptural. Это не по Писанию. Nowhere in the Bible. Нигде в Библии. Do I see Jesus? Не вижу я, чтобы Иисус. Before he cast out a demon, перед тем как изгнать демона, he went into their ancestry. Он пошел, чтобы там смотреть в поколениях, что было. I believe in that. I think we need to do that. Я верю, мы должны это делать. But everywhere in the Bible, но всегда в Библии, it says for people who are oppressed, там говорится о людях, которые под этим влиянием, to seek his face, чтобы они искали его лицо, not an open door, не открытую дверь. When you seek him, когда ты ищешь его, he will open, he will show you an open door. Он покажет тебе открытую дверь. But he will be the one to help you close it. Но он будет тот, который поможет тебе ее закрыть. If you only seek an open door, если ты только будешь искать открытую дверь, you will find so many open doors. Ты найдешь столько много открытых дверей. Ты проживешь три жизни, пробуя закрыть их. And you'll never close them. И ты никогда их не сможешь закрыть. Because there is only power in the Holy Spirit. Потому что есть только сила в Духе Святом. And that comes when we seek His face. И это приходит тогда, когда мы ищем Его лицо. I want to encourage every person. Я хочу вдохновить каждого здесь. You know, when I shared this in the book, когда я поделился этим в книге, when I was exposed to pornography, когда я встретился с порнографией, at the age of 11 or 12, это может, я не помню, 11-12
in the Ukraine. Когда я был в Украине, мне 13 лет. But it grabbed the hold of my life in America. Оно сильно захватило мою жизнь в Америке. And then there was a demon that was assigned to my life. И был определенный демон, который, как сказать, был подписан на мою жизнь. I did not know much about demons or deliverance at the time. Я в то время не знал много о демонах или освобождении. But I knew something was wrong with me. Но я понимал, что-то не то со мной. Because I was a pretty disciplined guy. Потому что я обычно дисциплинированный человек. And you know, I fasted regularly, even as a teenager. Даже как подросток я регулярно постился. And no matter how hard I tried. Несмотря как тяжело я старался. Once a month. Один раз в месяц. Especially before some kind of a little big event at church. Особенно перед каким-то мероприятием большим церкви. It would chop me down into Оно просто срубляло меня, я падал в этот грех. And I became desperate. И я просто был в отчаянии. So I started to, I think at that time I went for 7 days on fasting. В то время я вошел в семидневный пост. And I told God, я сказал Богу, you gotta deliver me. Ты должен меня освободить. You gotta help me. Ты должен помочь мне. Because I can't afford, I'm already a youth pastor. Я уже лидер молодежи. I'm 17 or 16 years of age. 17 или 16 лет. And I'm addicted to porn. И я просто зависим от порнографии. I'm struggling with this. Я просто мучаюсь в этом. I hate this. Я ненавижу это. But no matter how hard I try, но несмотря как я старался, once a month, один раз в месяц, I would fall. Я падал. And you know, when you're desperate, вы знаете, когда вы в этом отчаянии, when you're sick and tired, когда вы просто устали, fasting is easy. Пост тогда легко. You don't worry about food. Вы не переживаете о пище. You don't want to live. Вы не хотите жить в этот момент. So that was the easiest fast I've ever had in my life. И это был самый легкий пост в моей жизни. And during that fast, и во время того поста, God opened the door. Бог открыл дверь. He showed me there was an open door in my life. То есть показал мне открытую дверь в моей жизни. But listen to me, young man. Но послушайте меня, молодой человек. I wasn't looking for open doors. Я не искал открытую дверь. I was seeking God's face. Я искал лицо Бога. I want to challenge you. Я хочу сделать вызов тебе. This year. В этом году. Go crazy for prayer and fasting. Просто сойди с ума ради молитвы и поста. And you begin to see God's face. И начни искать лицо Бога. You may say, I can't do the Vlad because I'm still addicted to something. Можешь ты скажешь, Влад, я не могу это делать, я еще зависим. You can't afford not to do it because you're addicted. Ты не можешь не делать, потому что ты зависим. Bind the enemy. Свяжи врага. Before he binds you. Перед тем, как он свяжет тебя. And God delivered me at that time. Бог освободил меня в это время. He brought me freedom. Принес мне свободу. But the best part. Но самая лучшая часть. Is I continued that seeking of God. Я продолжал искать Бога. When Jesus talked about defeating pornography, когда Иисус говорил о победе над порнографией, or lust, или похотью, He never used, никогда не использовал, deliverance from another minister, освобождение от какого-то другого служителя, as a way to deliverance, как именно путь к этому освобождению. A lot of times when people hear my story, часто люди, которые слышат мою историю, and it's embarrassing to share it for me, конечно, для меня это неловко, стыдно делиться, but I get over myself. Но я уже смирился, как бы. And I know that I want to help other people. Я знаю, что я хочу помогать другим людям. So young men would come and they say, "Pray for me." Так молодые ребята приходили, говорили, помолись за меня. The same demon you had, I have. Тот же самый демон, которого ты имел, я имею его сейчас. I said, "Great." Я сказал, хорошо. I said, "We're fasting next week." Мы постимся на следующей неделе. 3 days. 3 дня. 3 days. 3 дня. He said, "No. I want you to pray for me." Он сказал, нет, я хочу, чтобы ты помолился за меня. I said, "Jesus told guys who struggled with lust." Я сказал, что Иисус сказал ребятам, которые мучились с похотью, to cut their hands off. Чтобы они отрезали себе руку. Not to have somebody lay a hand on them. А не чтобы кто-то возложил на них руки. I said, "Which hand are we cutting today?" Я сказал, какую руку мы будем отрезать сегодня? No, you don't understand, Vlad. I need deliverance. Но, Влад, ты не понимаешь, я нуждаюсь в освобождении. And this is the question I usually ask him. И вот вопрос, который я часто задаю. Have you endured? Вы когда-то переживали discipline, дисциплину, equivalent, которая равняется to chopping off your own hand. И именно к обрезу своей собственной руки. Has the pain? И была ли такая боль of discipline, в дисциплине, equal, которая равняется to chopping off your own hand, not somebody do it for you on accident, you doing it on purpose. Это не то, чтобы кто-то нечаянно тебе сделал, но ты нарочно отрежешь свою руку. And they said, and I said, let me ask you a few other questions. Они говорили, ну не знаю, я говорил, давай еще вопрос. In the last 30 days, how many times you fasted? Последние 30 дней сколько ты раз постился? Usually zero. Обычно это ноль. What is your prayer life like? Как твоя молитвенная жизнь?
Usually it's 5-10 minutes a day. Обычно 5-10 минут в день. Are you in God's word? Вы в слове Божьем? Let me check the settings on your phone, how much time you spend on Instagram. Позволь проверить на телефоне, сколько времени ты проводишь на Instagram. So you're allowing this much pain tolerance. Итак, ты позволяешь столько уровню боли. When Jesus, who knows more about demons than every guy who cast out demons in the world put together. Когда Иисус знает больше о демонах, чем любой человек в этом мире, или сложить их всех вместе. He said. Он сказал. That your problem. Что твоя проблема That's with the devil. С дьяволом Can be crushed она может быть разбита by the level уровнем of your prayer, твоей молитвы your fasting, твоего поста and your sacrifice. И твоей жертвы. And when I usually present that to them, обычно когда я даю им эту информацию, like, well, never mind. Они говорят, ну ладно тогда, все. Like, do you want to be free? Я говорю, ты хочешь быть свободным? You're gonna have to тебе нужно cut off your hand. Отрезать твою руку. Symbolically speaking, говоря символически, you're gonna have to pray. Ты должен будешь молиться. You're gonna have to fast. Ты должен поститься. And there's a certain level of price that has to be paid. И будет определенный уровень цены, которая должна быть уплачена. Can somebody say amen? Скажите аминь. There was a president, 20th president of America. Был один президент, 20-й президент в Америке. James Garfield. Его звали James Garfield. You can put up his photo. Можете показать его фотографию. He was shot after 4 months of being a president. 4 месяца после того, как он стал президентом, его ранили из пистолета. On a train station. Он был на поездной остановке. It was during that time in America that medicine wasn't very advanced. В то время медицина в Америке не настолько была развита. I think over 12 doctors. Я думаю, где-то 12 докторов. Without gloves on their hands. Без перчаток на их руках. Started to go into his body. Они начали работать в его теле. Try to find the bullet. Пробуя найти эту пулю. They didn't find it. Они не нашли ее. At one inventor, и один человек, который изобретает вещи, who invented a metal detecting machine, который изобрел машину, которая может найти металл, wanted to. He tried to experiment with his machine on this president. Он попробовал эксперимент свой над этим президентом, если работает его аппарат, to find the bullet. Чтобы найти пулю. So he put the machine over the president. Итак, он поставил этот аппарат над президентом. He just forgot that the bed he was on was made of metal. Он только забыл, что кровать, на которой лежал президент, была сделана из металла. So the machine showed him that the bullet was on one side. Итак, этот аппарат показал, что пуля была с одной стороны. So doctors cut that part open. Доктора вскрыли ту часть тела. Find out that the bullet wasn't there. Они увидели, что там нету пули. So they kept probing around. Итак, они продолжали там копаться. Looking for a bullet. Искать эту пулю. A few months later, he died. Через несколько месяцев умер этот человек. The news article wrote this. И в газете было написано. A shooter shot him. Что убийца, ну, человек выстрелил в него. Doctors killed him. Но доктора убили его. Why? Почему? They were looking for a bullet. Они искали пулю. They should have left that bullet alone. Нужно было просто оставить ее там. He would have survived. Он бы выжил. Sometimes. Иногда. Digging into your past. Когда мы копаемся в нашем прошлом. When Holy Spirit is not leading you. Когда Дух Святой не ведет тебя туда. Will open more problems. Оно откроет больше проблем. Then you will know what to do with. Чем ты сможешь справиться? I'm all for going into our past. Конечно, я за то, чтобы смотреть в прошлое. Only when Holy Spirit leads us. Но только тогда, когда ведет нас туда Дух Святой. If you have problems, если у тебя проблемы, that keep repeating, которые повторяются, and you hear a message on curses, и ты слышишь слово о проклятиях, or about demons, или о демонах. Right away your mind starts to focus. Сразу же твой разум начинает сосредотачиваться. Which demon do I have? Какой же демон на мне, во мне? Which curse do I have? Какое проклятие я имею? And then you start looking. И потом мы начинаем искать. For a demon. Демона. And for a curse. И проклятие. And my Bible says. И моя Библия говорит. You will always find. Ты всегда найдешь. What you look for. То, что ты ищешь. And many times, и очень часто, you start poking around. Ты начинаешь копаться, and it's not the devil. И это уже не дьявол. It's the fact that so much attention is given to him. Это тот факт, что столько много внимания отдано ему. Your problem. Что это создавляет твою проблему. Infected. Твоя проблема принимает инфекцию. So my challenge to you. Итак, мой вызов тебе. Even if you know there is a bullet in your body. Даже если ты знаешь, что есть пуля в твоем теле. And you don't know how to get rid of it. Ты не знаешь, как от нее избавиться. Live. Живи. For Jesus. Для Иисуса. Pray. Молись. Fast. Постись. Seek His face. Ищи Его лицо. He will help you. Он поможет тебе. He will remove it. Он уберет это. It will come out by itself. Оно само по себе выйдет из твоего тела. I had an uncle. У меня был один дядя.
He passed away now to be with the Lord. Он уже ушел сейчас он с Господом. When he was 17 years of age. Когда ему было 17 лет. He was a hooligan, короче. He was a hooligan. He wasn't good boy. Он не был хорошим человеком. And so he decided to make a little bomb. Он решил создать небольшую взрывчатку. To help all the fish come up to the surface faster. Чтобы пригласить всю рыбу на поверхность воды. Because he didn't want to catch all of them individually. Он не хотел их ловить по одной. And he wanted all of them to come up. Он хотел, чтобы они просто все всплыли для него. And science wasn't his strongest suit. И, конечно, он не настолько был, может, обученный в этом. And he miscalculated a few chemicals. Он не рассчитал определенные химикаты. So it blew up in his house. Оно взорвалось у него в доме. It blew up the whole roof. Оно взорвало всю крышу. The glass from the bottle. Стекло от этой бутылки. Went into the fireplace. Оно просто влетело в камин. And then another glass went into his eye. Одно стекло пошло в его глаз. So he lost his vision right away. Он сразу же потерял зрение. The second glass went into his other eye. Второе стекло пронзило другой глаз. So he wasn't able to see. So he was only able to see halfway through one eye. Он только мог видеть наполовину из одного глаза. Three or four fingers on one side was cut off right away. Три или четыре пальца полностью оторвало с одной руки. And glass went into his body. И стекло также пронзило его тело. He went to the hospital. Он пошел в госпиталь. They removed whatever they could. Они все, что могли, они выняли оттуда. And then he continued. To live. И потом он продолжал жить. Had many children. Было много детей. When we moved to America, когда мы переехали в Америку, Stefan told me one time, Степан мне сказал, he said, till this day, он сказал, по этот день, every so-and-so, каждый тот или другой, glass comes out of my body. И каждый раз иногда тело, оно просто стекло выпадает из моего тела. I'm not looking for it. Я не ищу его. He says it's just growing. Оно просто растет. My body is growing. Мое тело растет. It pushes stuff out. И оно выпихает вещи. By itself. Само по себе. I just want to encourage every person. Я хочу вдохновить каждого. Make prayer and fasting and sacrifice. Пускай молитва, пост и жертва. Bigger goal. Будут большей целью. Than finding the glass. Чем то, чтобы найти стекло. Getting out of the bullet. Чтобы достать эту пулю. Finding some kind of an open door. Чтобы найти какую-то открытую дверь. Seek his face. Ищи его лицо. And when God reveals an open door. Когда Бог откроет тебе, что есть открытая дверь. The best part. То это самая лучшая часть. He'll right away shut it. Он уже закроет ее сразу. Bind the devil. Свяжи дьявола. Before he binds you. Перед тем как он свяжет тебя. Through prayer. Через молитву. Fasting. Через пост. And giving. И через даяние. Amen. Аминь. Number two. Номер два. In Ecclesiastes. В Екклезиаста. It says that. Let's read that verse. Though one may be overpowered, Ecclesiastes 4:12. Екклезиаста 4 глава 12 стих. Прочитай просто. Если станет преодолевать тебя кто-либо, или если станет преодолевать кто-либо одного, то двое устоят против него, и нитка втрое скрученная не скоро порвется. The second thing that I want you to notice that this year prayer, fasting, and sacrifice will do to your life. Второе, я хочу, чтобы вы знали то, что сделает молитва после жертвы в этом году для вашей жизни. And if you can put a point up. Если вы можете поднять пункты на экран, it will build your spirit, оно укрепит твой дух, so you will not have a broken life. Чтобы у тебя не была разбитая жизнь. It says in here, здесь говорится, that when you put these three cords together, что когда ты связываешь эти три нитки, you will not be easily broken. Тебя нелегко будет сломать. Many people's lives, жизни многих людей, get broken. Они сломаны. I believe. Я верю. One of the main reasons. Что основная причина. Is because their spirit. Это потому что ихний дух. Is not built. Он не именно укреплен. Не устроен. Не устроен. When your spirit. Когда твой дух. Is not built. Он не устроен. Your life. Тогда твоя жизнь. Will get broken. Она будет разрушена. Prayer. Молитва. Fasting. Пост. And sacrifice. И жертва. Builds you on the inside. Она укрепляет и выстраивает тебя внутри. Which many times. То, что часто. Protects us. Оно защищает нас. From being easily broken. От того, чтобы мы легко разбились. I am not saying. Я не говорю. We will never have problems. Что у нас никогда не будет проблем. I'm not saying we'll never get sick. Я не говорю, что мы никогда не будем болеть. I'm not saying your boyfriend won't dump you. Я не говорю, что твой парень не оставит тебя. He's from the devil. It's good that he dumps. Если он от дьявола, хорошо, что он оставил тебя. I'm not saying you'll never have financial challenges. Я не говорю, что никогда не будет финансовых проблем. But there is something about your life that's going to be different. Но есть то, что будет отличаться в твоей жизни. Because your spirit is built. Потому что твой дух он устроен. Prayer, fasting, and sacrifice. Молитва, пост и жертва. It builds you on the inside. Оно устрояет тебя изнутри. You can't explain it. Ты это не можешь объяснить. What Pastor Sergey shared this morning. То, что пастор Сергей говорил сегодня утром. Unless you experience that. Если ты не пережил это. Word faith. Слово вера. Word
something gets deposited. Когда что-то загружено в тебя. It's a very strange topic. Это очень растянутая тема. You know, when we had a sacrifice yesterday. Или странная тема вчера, когда мы имели пожертвование. For many of you who sacrificed. Для многих из вас, которые жертвовали. You felt something in your spirit. Вы чувствовали что-то внутри вашем духе. Way deeper than the level of your emotions. Намного глубже даже, чем ваши эмоции. Because it builds your spirit. Потому что это устрояет твой дух. It builds your spirit. Оно устрояет твой дух. And when your spirit is built. И когда твой дух он устроен. It's hard to break your life. Тогда тяжело сломать твою жизнь. It says of Jesus, говорится об Иисусе, that he grew in the spirit, что он возрастал в духе. Meaning your spirit, другими словами, твой дух, can be built. Он может быть устроен. Your spirit, твой дух, can grow. Он может возрастать. I go to gym. Я посещаю спортзал. Not as often as my wife. Может быть не так часто, как моя жена. She is very committed. Она очень сильно посвящена. I go to gym the way most Christians go to church. Я хожу в спортзал так, как многие христиане ходят в церковь. Just for the check mark. Только чтобы отметиться. And my pastor always says so that I'll be able to see my feet without being overshadowed by my king belt. Мой пастор говорит, для того, чтобы я видел мои ноги, чтобы не заступало мое, ну, живот. So, benching is not one of my strongest things. Итак, именно пресс лежа это не самая любимая моя зарядка. And one time I remember I was going for a while and decided to try to do a plate 45 pounds. Я помню, как один раз я пробовал поднять 45 паундов на каждой стороне. And so I knew that I wouldn't be able to do it by myself. Я понял, что сам по себе я не смогу это сделать. I invited a guy who was in the gym who goes to my home group. Я пригласил парня, который был там в спортзале, он посещает мою домашнюю группу. So he can be my spotter. Чтобы он меня, ну, подстраховал. And the only reason why I invited him. Единственная причина, почему я пригласил его. Because I knew that I know the power of peer pressure. Потому что я знаю именно силу как бы давления своих, ну, друзей. When somebody watches you. Когда кто-то смотрит на тебя. You do way better. Ты стараешься и делаешь намного лучше. And so he was spotting me. Итак, он страховал меня. And I did 3 sets of 10. И я сделал 3 раза по 10. And at the end, I just praise God. Thank you, thank you. Спасибо, слава Богу, спасибо. Hallelujah. Спасибо. So. I felt proud. И так я почувствовал себя гордым. I almost wanted to just, like, you know, give a praise report. Я хотел просто вообще дать отчет, просто прославление. So he looks at me. Он посмотрел на меня. He says, "Dude, he said, next time just add more weight." Он говорит, в следующий раз просто добавь больше веса. I didn't want to admit to him. Я не хотел ему признаваться. That it took every ounce of my faith to lift that. Что заняло каждый грамм моей веры, чтобы поднять. But see, right now. Но сейчас. To lift that. Чтобы поднять это. For me, it's piece of cake. Сейчас для меня это очень легко. I don't add any more weight. Я больше не добавляю вес. Because I don't like to be challenged. Потому что я не люблю чувствовать себя озабоченным или вызов. I don't go to gym to be buff. Я не хожу в спортзал, чтобы быть качком. What 6 months ago? То, что 6 месяцев назад. Stretched my muscle. Растянуло мои мышцы. Today. Сегодня. Is not doing anything to me. Оно ничего не делает для меня. That's why these things don't grow. Вот почему здесь не растет. The routine, но привычки, that brought you revival, которые приносят, приводят к вам пробуждение. If they're kept too long, если они, вы придерживаетесь их очень долго, they'll bring you into a rut. Они приведут вас в место просто, как сказать, бесполезной, беспользной привычки. Many of you spiritually. Много из вас духовно. You're stuck. Вы застряли. And the only way they will get you unstuck. И единственный способ, как можно опять двигаться, is you gotta put a little bit more weight. Вы должны добавить еще груз. On your bar. Именно на вашу штангу. For those of you. Для тех из вас. Who don't live a life of fasting. Которые не живут жизнью поста. And who simply say, "Well, I live by faith." Которые говорят, ну я живу по вере. That's good. Это хорошо. I challenge you. Я делаю вам вызов. Once a month. Один раз в месяц. To take 3 days. Взять 3 дня. To fast. Чтобы поститься. If you've been fasting. Если вы уже поститесь. And you say, Vlad, last year? И вы говорите, Влад, в прошлом году? I did it every month for 3 days. Я сделал каждый месяц 3 дня. With FFM. Вместе с FFM. Can I challenge you something this year? Я могу сделать вам вызов сегодня в этом году. Cut away coffee from your fasting. Попробуйте удалить кофе из вашего поста. I know FFM drinks coffee during. Я знаю, что FFM пьет кофе во время поста. I used to too. Я тоже когда-то это делал. Until my fasting hit a plateau. Пока мой пост он как бы не застрял. So I went, you know, 5 days. И я начал поститься 5 дней. And the Lord challenged me. Господь дальше сделал мне вызов. And he says, turn off your social media. Он сказал, выключи социальные сети.
and give up caffeine. И отдай кофеин, кофе. Like, Lord, I can fast for 21 days. Я сказал, Господь, я могу 21 день поститься, но не без этого. Change your routine. Измени свои привычки. This coming year. Измени свой образ в этом году. If you're fasting, если ты постишься, has gotten a plateau. Если твой пост, он, как сказать, остановился. Same thing with prayer. Так же само в молитве. If your prayer, если твоя молитва, hit a plateau this year, она как бы ударилась о определенный потолок. Change things up. Изменяй определенные вещи. Either pray more, или молись больше. Or pray less, или молись меньше. Or some other time. Или какое-то другое время. But one thing I want to challenge you, но один вызов, который я хочу сделать, is something that Pastor Sergey shares a lot, то, что пастор Сергей часто говорит, and Pastor Andrei shares a lot, пастор Андрей часто говорит, is to take time during a month, это чтобы взять, отделить время во время месяца, where you separate yourself with God, где ты отделяешь себя для Бога. I used to do that when I was in high school. Я делал это, когда я был в high school. And I took every Wednesday off. Каждая среда это был мой день. To fast and pray. Чтобы поститься и молиться. So I would lock myself in church. И так я замыкал просто себя в церкви. And I would pray from about 6 to about 5. Где-то от 6 до 5 я просто молился. С утра до вечера. And I was a high school student. И я был студент в high school. The crazy part. То, что вообще звучит ненормально. The more school I missed. Чем больше школы я пропускал, the better my grades became. Тем лучше становились мои оценки. Now don't try that at home. Пожалуйста, не пробуйте это дома. I did not miss because I was sick. Я не прогуливал, потому что я болел. I wasn't missing because I was chilling with my homies. Я не прогуливал, потому что я гулял со своими ребятами. I really felt. Но я чувствовал, that God wants me to seek His face. Что Бог хочет, чтобы я искал Его лицо. And my grades became better. И мои оценки улучшились. But then when I graduated, но потом, когда я выпускался, this habit of separating yourself unto God, эта привычка, чтобы отделять себя для Бога, for a long time, на определенное время, became spontaneous. Она стала спонтанной. It became like when God will lead me. Это становилось, ну, когда Бог поведет меня. I found out He didn't lead me at all. Я узнал, что Он совсем не ведет меня. Sometimes God leads you. Иногда Бог будет вести вас. But in Corinthians it says, но в Коринфянам написано, give as you purpose in your heart. Отдай, как насколько расположено твое сердце. Meaning sometimes, другими словами, иногда, you got a purpose in your own heart. Ты должен иметь расположение в своем сердце. You don't have to be led. Тебе не нужно быть водимым. So when I came to Kingdom Domain, и так, когда я пришел в Kingdom Domain, I heard Andrei talk about, я услышал, как Андрей говорил, separating yourself for a few days and going like into like outside of city. Отделять себя для Бога на несколько дней, выезжать за город. I started remembering my high school days. Я начал вспоминать мои дни, когда я учился в школе. And I did that as a youth pastor, but very sporadically. Я это делал как молодежный пастор, но тоже не регулярно. I got so fired up. Я настолько зажегся. I came back to church. Я вернулся в церковь. And in February, и в феврале, I remember I booked my hotel. Я помню, я снял отель for 2 days. На 2 дня. And so I went there just with my Bible. Я поехал туда только с моей Библией. With an iPad. С iPad'ом. No text messages and left my phone at home. Я оставил телефон свой дома. And I told my wife. Сказал жене. If after 3 days I don't come back. Если после 3 дней я не вернусь. Call FBI. То звони в FBI. So I went there. И так я поехал. You know, like excited. Такой восхищенный. Got my, you know, big gallons of water. Взял свои галлоны с водою. Prayed first hour. Помолился час. Second hour. Второй час. Third hour. Ran out of things to say. Третий час уже не осталось что говорить. After the first day. После первого дня. I started to understand what mental disorder looks like. Я начал понимать, на что похоже психическое расстройство. You have a headache. У вас болит голова. You have 4 walls. У вас 4 стены. And you can do nothing. И вы ничего не можете сделать. Except read the book that you read 20 times. Кроме читать книгу, которую вы уже 20 раз прочитали. And I still have 1 more day. И так у меня еще один день впереди. And there will be times I would experience breakthrough there. Были времена, когда я чувствовал прорывы. But there were times I just went to Applebee's. Но было время, когда я просто поехал в Applebee's. I said, God, I'm sorry. Сказал, Бог, пожалуйста, прости меня. But if I don't eat some chicken right now, если я сейчас не покушаю немножко курицы, you're not gonna like it. Me not gonna like it. Nobody gonna like it. Тогда тебе не понравится, мне не понравится и больше никому не понравится. And so after about 5 times or 4 times, и после 5 или может 4 раза, I stopped going outside of town. Я просто перестал выезжать за город. I said, why am I torturing myself? Я подумал, почему я себя мучаю? And I'll be honest with you. Я скажу честно. I stopped. Я перестал. Until not long ago. До тех пор, пока совсем недавно. The Holy Spirit challenged me again. Дух Святой опять сделал мне вызов. And he says, I want you to start taking time. Он сказал, я хочу, чтобы ты начал отделять время. To spend 1 day with me. Проводить один день со мной. 10 or 12 hours of prayer. 10, может, 12 часов молитвы. And he said, "Don't pray." Он сказал, не молись. Be with me. Просто будь.
Oh my God, the thought scares me. Эта мысль пугает меня. He said, "What scares you is the hotel." Он сказал, то, что пугает тебя, это тот отель. Stay home. Останься дома. Stay in your church. Останься в своей церкви. Why do you have to hide somewhere outside? Зачем тебе прятаться где-то за городом? He says, "You're not mature for that level." Он сказал, ты не дорос еще до этого уровня. You're not Andrei. Ты не Андрей. And you're not Shedlovsky. И ты не Shedlovsky. So I started to do that. И так я начал это практиковать. Just the church. Просто в церкви. You know, on the third day of our fasting. Третий день нашего поста. Because if I do the first 2 days fasting. Потому что если я сделаю на первые два дня. The headache hurts. Просто голова настолько сильно болит. Half of a day just rebuking the headache. Полдня я просто изгоняю, провозглашаю против головной боли. So I wait for the headaches to finish. И так я жду, пока кончается головная боль. And on the third day. И на третий день. To just take that from 5 to 6, just take that whole day. От 5 до 6 я просто беру весь этот день. And just be with God. И просто пребываю с Богом. Why am I sharing this with you? Почему я делюсь этим с вами? That maybe your prayer got stuck. Может быть, ваша молитвенная жизнь застряла. Prayer is not the problem. Молитва это не проблема. But you're pulling the same weight you've been doing for the last 3 years. Но ты поднимаешь тот же самый уровень веса, который ты делал последние года. When God led Elijah to a brook, когда Бог привел Илию именно к потоку, it was revival. Это было пробуждение. But after a while, но после определенного времени, it became drought. Это стало там было сухо. The things you did 3 years ago. То, что ты делал 3 года назад. That brought you revival. То, что принесло тебе пробуждение. Most likely. Скорее всего. Right now. Сейчас. Those very things. Эти же самые вещи. Make you stuck. Они сделали то, чтобы ты застрял. I challenge you. Я делаю вам сегодня вызов. Be creative. Будьте изображательны или составляйте новое. Take your prayer life. Возьмите вашу молитвенную жизнь to another level this year. И преобразуйте в следующий уровень. Many of you, you go on vacations. Многие из вас вы едете в отпуск. Many of you, you spend a whole day somewhere. Многие проводите целый день где-то. What if once a month? А что если один раз в месяц? And if you're able, if you're maybe in ministry, once a week. И может быть, если вы в служении, один раз в неделю. You take the whole day. Вы возьмете весь день. And as you would work 8 hours a day, и так как бы вы работали 8 часов в день, that you would worship, чтобы вы поклонялись, and wait, чтобы вы ожидали, for 8 hours a day, 8 часов в день. I know that maybe this freaks you out. Может быть, это сегодня сильно пугает вас. Avatar is 3 hours long. Фильм Avatar длится 3 часа. Avengers is 2.5 or 3 hours long. Фильм Avengers длится 2.5 часа. Nobody gets a heart attack by going and watching those. Никто не получает приступ из-за того, что они посмотрят эти фильмы. And Hollywood keeps making them longer. И Голливуд продолжает делать их более и более длиннее. Stranger Things season 1 has 10 episodes. That's Stranger about 10 Things первый сезон там 10 часов. People watch all those 10 episodes straight in one setting. Люди просто за один мах просматривают все эти эпизоды. And they're completely fine. И все нормально. You're gonna be okay. Все будет хорошо с тобой. The way I build my spirit. Так как я выстраиваю мой дух. I use 5 steps. Я использую 5 определенных шагов. The first one is starts with my desire. Первое это мое желание. Desire says I want. Желание говорит я хочу. Meaning I want to live a life of prayer this year. Другими словами, я хочу жить молитвенной жизнью в этом году. And this is the step every person is in this room is on right now. Это шаг, на котором находится каждый человек сейчас. I remember when I would hear people talk about sacrifices. Я помню, когда я слышал, люди говорили о жертве. When I read Robert Morris's book on Blessed Life, когда я читал книгу Роберта Морриса «Благословенная жизнь», how he would give cars away, как он отдавал машины, houses, дома, something inside of me said, что-то внутри меня сказало, I want that, я этого хочу, but the want doesn't do anything. Но желание, оно ничего не сделает. Goes to the second step. Это должен быть следующий шаг. Where you have to go from I want. Когда ты идешь от я хочу. To I will. До я сделаю. Meaning I will do this. Другими словами, я это сделаю. And some of you right now in this message. Некоторые из вас во время этой проповеди. You need to make a decision. Вы должны сделать решение. And move to step 2. И передвинуться на второй шаг. And said I will. И скажите я буду. Fast 3 days a month. Поститься 3 дня. You must say you're creating a religion. И может вы скажете ты составляешь религию. Brush your teeth twice a day. It's a religion. Relax, everything is fine. Ты чистишь зубы 2 раза в день. Это тоже религия. And eat 3 times a day. Ты кушаешь 3 раза. You don't worry. That's a religion. И ты не переживаешь. Это религия. So fasting three days a month. It's a good religion. Итак, пост 3 дня в месяц это хорошая религия. You have to make I will. Ты должен сделать, сказать я буду. Not say I will see. Не я одну там посмотрю. If nobody at my workplace has brought Krispy Kreme donuts. Если там никто на работе не принес там булочки на работу. But I will. Но нет, я буду. Whether somebody's birthday is on that day, I will. Может это будет чьё-то день рождения? Нет, я буду. But many people die.
Но многие люди, они умирают. Because they never make it to step three. Потому что они не приходят к, к третьему шагу. It's where you have to have discipline. Это где должна быть дисциплина. And you have to say, I must. И ты должен, и ты скажешь, что я должен. For me, it took me a while to get to that point. Для меня это было определенное время заняло, чтобы достичь этого. I must. Я должен. No matter how I feel. Несмотря как я чувствую. I must. Я должен. Jesus said. Иисус сказал. I must. Я должен. At the age of 12. Когда ему было 12 лет. That's what formed his spirit. Это сформировало его дух. It's not that he wanted only. Это не то, что он просто хотел. He must. Он сказал, я должен. It's that you know that you know you gotta do it. Ты понимаешь, что ты просто должен. Ты знаешь, your flesh doesn't want it. Твоя плоть не хочет. Everything comes against you. Все и стоит против тебя. There's a black caviar at pastor's meeting. Там находится черная икра в пасторской комнате. But you must. Но ты должен. You must. Ты должен. And if you don't develop that muscle of must, и если ты не выработаешь эту мышцу того, что мне нужно или я должен, you have to have that. Ты должен это иметь. Many people are afraid of I must. Многие люди боятся этого я должен. They say, well, it means I don't have a passion. Это они говорят, это значит, что у меня тогда нету именно страсти почему-то. I must stage. Я должен. It doesn't last very long. Она не длится очень долго. Because when you through that, потому что когда ты проходишь через это, you will enter into the stage of delight. Ты придешь именно в место наслаждения. Where you will I love. Где ты будешь говорить я люблю. The Bible says Jesus loved righteousness. Библия говорит, что Иисус возлюбил праведность. He didn't just say I have to be righteous. Он не сказал я должен быть праведным. Which meaning if I am faithful. Другими словами, если я верный. If I am disciplined. Если я имею дисциплину. If I pay the price. Если я плачу цену. I'm not gonna dread giving, praying, and fasting for a long time. Тогда я не буду плохо думать именно о посте, о молитве, о жертве. I will delight in it. Для меня это будет приятно. I love. Я люблю. And the last thing, и последнее. When you do it for long, когда ты это делаешь на протяжении времени, it becomes your default. Это становится именно то, к чему ты всегда возвращаешься. It becomes your automatic. Это становится автоматично. It becomes your I am. Это становится я есть. It becomes who you are. Это становится твоя сущность. When you think of Pastor Sergey today, когда ты думаешь сегодня о пасторе Сергее, one word comes to your одно mind. Слово приходит на разум. It's who he is today. Это то, кто он есть. It's not only something he does. Это не то, что он делает. It's not only something he has to это do. Не то, что он должен it's делать. Not only something he loves to do. Это не то, что он даже любит делать. It has defined him. Но это то, что определяет it's его. Automatic. Оно автоматично. It becomes default. Оно становится автоматичным. Your spirit can change. Твой дух будет изменяться. But it's not because Andrei is going to breathe on you. Но это не потому, что Андрей вдохнет на тебя. Because you have to go from I want. Ты должен перейти к тому от того, что я хочу. To I will. К тому, что я буду. From I will. От того, что я буду. And this is where many of us die. И вот где много из нас умирают. I must. Я должен. When the headache kicks in. Когда начинает болеть голова. On the second day of fasting. На второй день поста. And you didn't read your Bible. И ты не прочитал свою Библию. And you're looking like God. This is not helping anybody. Ты думаешь, Бог это совсем никому не помогает. That you step back. Ты должен сделать шаг назад. You said no. Сказать нет. I'm going to finish this. Я завершу это. I must. Я должен. And God will give you breakthrough. И Бог даст тебе прорыв. It will change who you are. Это изменит того, кто ты есть. It will transform you. Оно преобразит тебя. And God will give you breakthrough. You'll become a new person. Бог даст тебе прорыв. Ты станешь новым человеком. Amen. Аминь. Lastly, we're going to pray. И последнее мы будем молиться. Are you receiving something? Вы что-то получаете? Amen. I like to speak very practically. Мне нравится говорить очень практично. I don't like to speak about things that not going to relate to your everyday after you leave the kingdom. Я не люблю говорить о вещах, которые не будут соответствовать ежедневной жизни после того, как вы уедете. So please forgive me if I don't give you some very deep, profound things. Итак, простите, если я не скажу, может, вам очень сильно глубокие вещи. I just want you to know what to do after the kingdom domain is done. Я хочу, чтобы вы просто знали, что делать после того, как закончится эта школа. And for those of you that if I share personal stories that offends you, для тех, кто, может быть, кому я делюсь личными историями, это оскорбляет вас. Deal with it. Так просто, ну, разбирайтесь, как хотите. Amen. Аминь. Last thing that prayer and fasting does. Последнее то, что делает молитва и пост. Not only it binds my flesh. Оно не только связывает мою плоть. Not only it builds my spirit. Не только выстраивает мой дух или устраивает. But it births breakthrough. Но оно рождает прорыв. It births. Оно рождает breakthrough. Прорыв. If we look at Cornelius. Если мы посмотрим на Корнилия. He was praying. Он молился. He was fasting. Он постился. And he was also
sacrificing. И также он жертвовал. And it's interesting when God's angel came. Очень интересно, когда пришел ангел Господень. He highlighted these things. Он подметил эти вещи. And there is this verse that it says over there in Book of Acts. Есть стих, который в Деянии написано. It says your prayers. Там написано твои молитвы. And your alms. И твои добрые дела. Have come up before God. Они пришли, поднялись к Богу. That tells me. Это говорит мне. This wasn't his first prayer. Это не была его первая молитва. This wasn't his first fasting. Это не был первый пост. He's been doing this for some time. Он определенное время уже это делал. They come up to God. Они взошли или поднялись к Богу. And God saw them. И Бог увидел их. The crazy part. И то, что совсем звучит ненормально. Is that Cornelius. То, что Корнилий. Was praying. Он молился. And fasting. И постился. And giving. И давал. Being not a follower of Christ. В то же самое время не был последователем Христа. And it got God's attention. И это взяло внимание Божье. Some of you think, well, Vlad, I'm still addicted to stuff. Некоторые из вас вы думаете, ну, Влад, я еще зависим. I can't pray. Я не могу молиться. You can't afford not to. Ты не можешь не молиться. I can't fast. Я не могу поститься. You don't understand, I struggle with smoking. Ты не понимаешь, мне тяжело с курением. Я не могу. I struggle with anger. Мне злость. Well, what's this will do? Что же это мне сделает? Как поможет? You need God's help. Тебе нужна Божья помощь. And these things come up to God. Эти вещи они поднимаются к Богу. But it's not just one time. Но это не только один раз. When it's consistent, когда это постоянно, when you do this on a regular basis, когда ты делаешь это регулярно, you're pregnant, когда ты беременен, you're growing, ты начинаешь расти, and it will birth, и это родится, a breakthrough, и родит прорыв. Breakthrough is different from a miracle. Прорыв отличается от чуда. Because a miracle blesses you. Потому что чудо благословляет тебя. But a breakthrough opens the way for everybody behind you. Но прорыв он открывает двери путь для всех, кто сзади тебя. Cornelius did not just have an angel come to him. Корнелий не имел ангела, который только к нему пришел. Many people had that. Многие люди имели это переживание. Cornelius had something that happened to him. Корнелий имел то, что случилось с ним. That opened the veil. Которое открыло именно за эту штору. For billions of people today. Для миллионов людей сегодня. To follow after him. Чтобы могли следовать за ним, as Gentiles, как язычники, into the kingdom of God. В Царство Божье. He broke through the glass. Он пробил это стекло. Of thousands of years promise. Которое было обещано тысячи лет назад. That all the nations, что все нации, will be blessed. Они будут благословенны. In the seed of Abraham. В семя Авраама. Abraham couldn't break through. Авраам не мог пробить. David couldn't break through. Давид не мог пробить. Solomon couldn't break through. Соломон не мог пробить. Even Jesus just went to few countries. Даже Иисус посетил несколько стран. But there was no breakthrough. Но не было такого прорыва. Апостолы они оставались в Иерусалиме, но один человек помолился, постился и жертвовал. Being outside of even knowing God. И он был вне познания Бога. It came up before him. Это все пришло при лицо Божье. And there was a breakthrough. И был прорыв. And he was the first Gentile convert. Он был первый язычник, который обратился к Иисусу. Prayer and fasting, молитва и пост, and sacrifice, и жертва, binds my flesh. Оно связывает мою плоть. Secondly, it builds my spirit. Оно устраивает мой дух. And thirdly, и третье, it births breakthrough. Оно рождает прорыв. I've shared a story a lot of times about how God led me to sacrifice. Я делился историей, может уже часто, как Бог привел меня к жертве. We sacrificed to the missions. Мы жертвовали для миссий. And one particular ministry, when we came back from where we sacrificed. At that time, одно служение, в которое мы жертвовали, когда мы вернулись оттуда. The lady who was in charge of the partners department in that ministry called us. Женщина, которая была ответственна департамента партнера в этом служении, позвонила нам. And she says, "We're praying for you and thank you for your sacrifice." Она сказала, мы молимся за вас, спасибо вам за вашу жертву, пожертвование. Praise God. Слава Иисусу. She says, "The whole team, 8 people, is praying for you." Она говорит, вся команда, 8 человек, они молятся за вас. I said, "What does God say?" Я говорю, что же говорит Бог? She says, "God told us." Она говорит, Бог сказал нам. To tell you. Чтобы сказать вам. So I'm expecting they're going to give me a strategy. Я думаю, они сейчас мне стратегию разложат. For our church to grow. Как вырастить нашу церковь. For us to have a breakthrough. Чтобы мы имели прорыв. We just gave at that time was $10,000. На то время мы пожертвовали $10,000. All the money we had. Все деньги, которые мы тогда имели. For a few years. Мы несколько лет их копили. And this lady. И эта женщина. Has the audacity. У нее просто хватило дерзости. Over Skype. Через Skype, to tell me that what God told them, сказать мне, что то, что им сказал Бог, for me to become a partner, чтобы я стал партнером. I thought you were going to say something good. Я думал, ты скажешь что-то хорошее.
And I was like, well, I'll pray about it. Я сказал, ну я помолюсь об этом. I'm thinking Compassion Child was like $30. Я думаю, ну одно служение $30. Compassion Child when you support is $30. Чтобы содержать служение Compassion Child там $30 пожертвования. I'm gonna give 35. Я там 35. So end the Skype. И я закончил Skype. She calls again. Она опять звонит. She says, we feel like God gave us a number that you should give. Она говорит, мы чувствуем, как будто Бог сказал нам, назначил цифру, то, что вы должны пожертвовать. I have this alert, Jezebel, Jezebel. И мне сразу же такое звучит, Изавель, Изавель, дух Изавели, убегай. But I'm being polite. Но я был вежливый. So I was like, what did God say? Но я сказал, ну что сказал Бог? She says, well, in our department. Она сказала, в нашем департаменте. You know, people just give like $500 as VIP partners. Люди отдают $500 как партнеры VIP. I said, what? Я сказал, что? I said, I can't give that. Я не могу это дать. He said, but we prayed. Она говорит, но мы помолились. We feel you should give double of that. Мы чувствуем, что вы должны дать в два раза. I said, you know, I have another call right now. Я говорю, послушай, мне кто-то сейчас звонит сейчас. Yeah, I'll call you later. Я потом тебе позвоню. And so I am mad. Я просто разозлился. I'm thinking, what is this Christianity going into? People manipulating. Я думаю, куда катится христианство, а люди манипулируют друг другом. She's telling me what I should give. Она мне говорит, сколько я должен жертвовать. That's none of our business. Какое ее дело? I go to prayer next morning. Я пошел на молитву следующим утром. And I'm telling God, я говорю Богу, how he needs to change his church. Как он должен изменить свою церковь. And I feel this thing in my heart. И я почувствовал что-то в моем сердце. Vlad, Vlad, what if you will do that? А что если бы ты это сделал? For a year. На год. Give $1,000 as a partnership. Дай $1,000 как партнер. I said, God, but I don't have that kind of money. Я говорю, Бог, у меня нету таких денег. He said, well, what if I will help you? А что если я помогу тебе? I said, God, but what about me? Я говорю, Бог, как насчет меня? Like, who's gonna give me money? Кто даст мне деньги? What about my savings? Как насчет то, что я сберегал? What about like a house for me? Как насчет дома для меня? What about me? Как насчет меня? And God's like, what if for 1 year? А Бог говорит, а что если на один год? You don't focus for you. Ты не будешь на себе сосредоточен. You've done it for 10 years as a youth minister. You're stuck. Уже 10 лет это делал в молодежном служении, и ты застрял. And this is where the building of the Spirit began. И вот где началось устроение духа. You won't believe it. Вы не поверите. I actually agreed with a crazy lady. Я согласился с ненормальной женщиной. Called her and I said for a year. Я позвонил и сказал на год. I said, I don't know, you got some hookups over there, because he talked to me too. У тебя там какие-то связи, потому что он со мной тоже поговорил. I'm so glad Andrew's ministry doesn't do that. Я так рад, что служение Андрея такие вещи не делает. First month. Первый месяц. I've never experienced miracles in my finances before that. Я никогда до этого не переживал чудеса в моих финансах. I was a tither all my life. Я всегда давал десятину. And I was blessed. И я был благословен. But I never seen miracles. Но никогда не видел чудес. That month. В тот месяц. I saw my first miracle. Я увидел мое первое чудо. A girl named Ephra from Facebook. Девушка, которую звали Ephra на Facebook. I think she's Ethiopian. Я думаю, она где-то из Эфиопии. Said God told me to send you something in the mail. Она сказала, Бог мне сказал послать вам что-то по почте. It was exactly $1,000. Это было ровно $1,000. So I made the first month. Итак, я первый месяц рассчитался. I started to have rental properties. У меня появились проблемы с недвижимостью, которую я арендовал. On the month number two. На втором месяце. And not only I didn't have money to sow, I didn't have money to pay for my rents. Не только не было денег, чтобы сеять, не было денег, чтобы оплатить эти недвижимости. But things in the church were not moving. И вещи в церкви совсем не двигались. So there's the part of me that says God. Итак, есть часть внутри меня, которая говорит Бог. I thought that things will change. Я думал, что все начнет изменяться. But they're getting worse. Но оно ухудшается. But see, but God was trying to form a spirit first. Но Бог хотел создать или устроить дух сначала. The second month. Второй месяц. And Pastor Tokarev doesn't know this. И пастор Токарев этого не знает. I got invited to their youth group. Меня пригласили на молодежное служение. And I came there with my wife. Я приехал туда с женой. And I was at their youth ministry before. Я был в их молодежном служении до этого. Prior to that year. До этого года. In most of my travels. В большинстве, когда я путешествовал. You know, I would be blessed, and I'll be honest with you, I'll be blessed with like maybe $200, $300. Меня благословляли, ну давали 200, может $300. It was just enough to pay for gas. Достаточно заплатить за бензин. For a McChicken. Может быть за бутерброд McDonald's. And the Starbucks coffee. Ну, может, кофе в Starbucks тоже. And 10% to the church. И 10% церковь. And so I didn't expect anything. I don't expect anything. Я не ожидал ничего, когда я ехал. So me and my wife went there. Я и жена, мы поехали. And it was the youth ministry that organized the event. Это было служение молодежное, которое организовало мероприятие. To be honest with you, I expected nothing. Я не совсем ничего не ожидал. And they blessed us. Они благословили нас. And I opened it at the airport. Я открыл это в аэропорту. And I saw $3,500. Я увидел $3,500. I broke down crying. Я просто начал рыдать. Because there's no way they knew. Потому что они не могли знать. That's exactly what I needed to pay for the property. Это ровно, exactly what I needed to sow. Ровно сколько мне нужно было покрыть мою недвижимость и чтобы посеять.
And right there at the airport. И прямо там на аэропорту. God says, I'm Jehovah Jireh. Бог сказал, я Иегова Ире. Not the one who provides for your needs. Не тот, который дает на твои нужды. Because Abraham had no needs. Потому что у Авраама не было нужды. I'm providing for your sacrifice. Я даю тебе для твоих жертв. I start seeing miracles. Я начал видеть чудеса. The fourth month. Четвертый месяц. When things got the worst. Когда все стало самое худшее. And I believe, and I've shared this before. Я верю, я уже делился этим. But I feel to share it again. Но я должен поделиться опять. What I believe, I died. То, что я верю, когда я умер. I was going to Walmart. Я ехал в Walmart. Because the $1,000 I was sending through Western Union. Потому что $1,000 я переправлял через Western Union. To the missions overseas. Туда на служение, которое было за океаном. And I have few people in front of me. Было несколько людей, которые стояли передо мной. And I finally got the $1,000. И я наконец-то взял эти $1,000. Nothing is changing in my life. Ничего не изменяется в моей жизни. Except I see miracles for money that I'm giving away. Кроме того, что я вижу чудеса, и мне даются деньги, которые я потом должен отдать. Ministry is not changing. Служение не меняется. Nothing supernatural is taking place. Ничто сверхъестественное не происходит. And this is where huge pressure came upon me. И вот где великое давление пришло на меня. That I'm an idiot. Что я просто идиот. That I'm a fool. Что я глупый. Who believed some crazy woman. Который поверил ненормальной женщине. And I'm losing my mind. И я просто теряю свой рассудок. So there's few more people in front of me. И так еще осталось несколько людей передо мной. I'm holding out that envelope. Держа этот конверт. And part of me says, Vlad. И часть меня говорит, Влад. You tried. Ты пробовал. Well, it didn't work. Оно не получилось. This doesn't work. It's manipulation. Это не работает. Это манипуляция. Run. Убегай. You need that money. Тебе нужны эти деньги. But the other part. Но другая часть. That was dissatisfied with how my life was. Она недовольна была, как что было в моей жизни. Something just cried out. Что-то внутри меня, оно просто вопияло. I say something is harder than what I'm feeling right now. Что-то, что намного сложнее, чем я переживаю сейчас. It's for me to live for the rest of my life. Это то, чтобы я жил всю свою жизнь. Wondering. Задумываясь или мы. What would have happened? Думая, а что же бы случилось? If I would have went till the end. Если бы я прошел до конца. I know what will happen. Я знаю, что случится. If I'm going to give up. Если я сдамся. Same thing that's been happening for 10 years. То же самое, что уже 10 лет случается. But I don't know. Я не знаю. What's waiting behind? Что ожидает по ту сторону? When I will finish what God asked me to do. Когда я завершу то, к чему призвал меня Бог. And right there in Walmart. И прямо там в Walmart'е. I said, God. Я сказал, Бог. If I didn't hear you correctly. Если я неправильно услышал тебя. I'm a fool. Тогда я глупый. But I'm yours. Но я твой. I'm your fool. Я твой глупый. Just letting you know. Я просто хотел тебе это сказать. I was trying to hear you. Я хотел услышать тебя. I was trying to give to you. Я старался дать тебе. If I made a mistake. Если я сделал ошибку. It was a mistake in seeking you. Это ошибка в поиске тебя. I just want to let you know я that. Я просто хотел, чтобы ты это знал. Within a week. Через неделю. Things started to change. Вещи начали изменяться. In the ministry. В служении. And in my finances. И в моих финансах. Within about a few years, через несколько лет, when I was in Ukraine, когда я был на Украине, I had a jet lag. У меня был, so I couldn't sleep at night. Я не мог спать ночью, потому что из-за перемены времени. And so, and I was praying. Я молился. And I had two rental properties. У меня были две недвижимости, которые я сдавал в рент. One I had it for 10 years, the other one had it for 4 years. Одна, которую я уже имел 10 лет, другую 4 года. And as I'm praying, и когда я молился, seeking God, искал Бога. I feel this prompting in my heart. Я почувствовал побуждение в моем сердце. To get rid of them. Чтобы избавиться от них. And to sell them. Чтобы продать их. Give most of the proceeds away. И чтобы отдать прибыль. And I felt God says, Vlad, real estate is not your thing. Почувствовал, что Бог сказал, Влад, недвижимость это не твое. You're scared of toilets and sewer pipes. Ты боишься унитазов и сточных труб. So just sell and give the money, most of it away. Продай и большинство денег отдай. And I was like. Я сказал хорошо. And this is where God said. I felt He said to me. И вот я почувствовал, что Бог сказал. When you do that, когда ты это сделаешь, within a short time, через краткое время, I will give you an idea. Я дам тебе идею. It will give you the same income. Она даст тебе ту же самую прибыль. That came from real estate. Которая пришло от недвижимости. But it will be connected. Но оно будет связано. To your calling. С твоим призванием. I felt it in my heart. Я это почувствовал в моем сердце. Came back home. Вернулся домой. And I said, baby, this year we're gonna sell one. Я сказал, мы продадим. Next year we're going to sell the second one. Мы продадим первый в этом году, второй дом в следующем году. So we sold it. Мы продали. One year without it. Мы один год после без этого. And last year. И в прошлом году. In January. В январе. I'm talking about breakthrough. Я говорю о прорыве.
I started to feel this thing that I need to write a book. Я начал чувствовать, что я должен написать книгу. Of course, I rebuked the devil. Конечно, я просто сопротивлялся дьяволу. Я сказал, я не вообще не писатель. I don't even know what to write about. Я даже не знаю, о чем писать. I don't know any publishing companies. Я не знаю компании, которые опубликуют мою книгу. And who's gonna read my book? И кто будет читать мою книгу? What am I, an expert? Что я какой-то опытный человек в освобождении? So I brushed it off. Итак, я отогнал эти мысли. For about 2 months. Через 2 месяца. And then it became very strong. И потом это усилилось. To the point where anytime I pray, God just started to like pound on my heart. Настолько сильно, что каждый раз, когда я молился, Бог просто давил мне в сердце. It became an issue of obedience. И это стало, теперь нужно было проявить послушание. So that God will leave me alone. Чтобы Бог, как сказать, оставил меня в покое. I decided to write a book. Я решил написать книгу. And I self-published it. И я, ну как бы сам опубликовал ее. Last month. В прошлый месяц. I calculated the proceeds from each month. Я посчитал именно прибыль с каждого месяца. It was way more each month. Было намного больше каждый месяц. Than it was coming from rental properties. Чем приходила прибыль от недвижимости, которую я арендовал. And so this month, toward the end of the month. Итак, в этот месяц, к концу месяца. We are actually giving all the proceeds away to the ministry. Мы отдаём всю прибыль к служению. So for those of you who bought the books. Итак, те, кто купили книги. It's not going to me actually. Эти финансы не идут для меня. It's going to go into the ministry. Они всё будут отданы на служение. We feel that from God. Мы чувствуем это от Бога. But what I want to share with you. Но то, что я хочу поделиться с вами. Is that book. Что эта книга. It wasn't just a book. Это не просто была книгой. It became a breakthrough. Она стала прорывом for other authors для других авторов to publish a book. Чтобы они могли опубликовать свои. When Andrei heard that I was writing a book, когда Андрей услышал, что я пишу книгу, he's like, "Yeah, I've been wanting to write a book too." Он сказал тоже, ну слышишь, я тоже планирую писать книгу. I was like, "I got you covered, bro." Я говорю, не переживай, я позабочусь о тебе. And after that, you know, he's published the book. После этого он написал свою книгу. George Davidyuk. He's like, "Man, if you could do it, anybody can do it." Он слышит, говорит, если у тебя получится, тогда у всех получится. Я говорю, спасибо. George. I was like, thank you for a compliment. Спасибо за такой добрый комплимент. But I feel that now, even within the Slavic community, но я чувствую, что сейчас даже в славянском обществе, there's going to be authors that are going to be risen up. Будут авторы, писатели, которые будут подниматься. And I will help them. И я помогу им. To publish it for free. Что я опубликую их книгу за бесплатно. Well, I'm not going to publish it. Amazon это сделает. But I believe there's a breakthrough. Но я верю, что это прорыв. And secondly, nobody in my family. Итак, второе, никто в моей семье has ever published a book. Никогда не написал книгу. I believe. Я верю. Prayer, fasting, что молитва, пост, and sacrifice и жертва makes you birth something. Она приводит вас, что вы рождаете что-то. That nobody has ever had in your family. Что никто другой в семье вашей никогда не имел. That nobody has ever had in your city. Что никто другой не имел в вашем городе. Nobody has ever had in your church. Никто даже не имел в вашей церкви. But the best part. Но самая лучшая часть. Is you're not the only one. Это то, что ты не один. You're only going to be the first one. Ты будешь первым. Because a miracle is you're the only one. Потому что в чуде ты один. But breakthrough. Но прорыв. You're only the first one. В прорыве ты первый. And others will come. И остальные пойдут. And they will go further. Остальные пойдут дальше. Можете сказать аминь. I believe this year. Я верю в этом году. You're gonna bind the devil. Вы свяжете дьявола. I believe this year. Я верю в этом году. You're gonna build your spirit. Вы будете устроять ваш дух. I believe this year. Я верю в этом году. You will birth. Вы родите. A breakthrough. Прорыв. My only advice to you. Мой один совет для вас. Something happened right now as I was speaking. Что-то случилось сейчас, когда я говорил. You became pregnant. Вы стали беременны. Don't have an abortion next month. Не делайте аборт в следующем месяце. And don't miscarry in March. И не имейте, ну, не рождайте преждевременно в марте. Carry it through. Носите это до конца. Do it till the point. Делайте до того момента. It comes up before God. Пока оно взойдет перед Богом. And God sends something back. И Бог пошлет что-то к вам. Don't quit when it gets hard. Не сдавайтесь, когда становится тяжело. Don't quit after 7 months. Не сдавайтесь после 7 месяцев. I don't see the changes. Я не вижу перемен. Until you birth it. До тех пор, пока вы не родите. Hold it. Держите. Let's rise. Давайте поднимемся. If the worship team can come up. Oh, Holy Spirit. Дух Святой.
I ask you that right now. Я прошу тебя сейчас. You will touch us. Чтобы ты прикоснулся к нам. For this year. Чтобы в этот год. To be the year. Чтобы это был годом. Where we pray. Когда мы молимся. Where we fast. Когда мы постимся. And where we give. И когда мы жертвуем. Not just on kingdom domain. Не просто здесь на территории царства. Lord, I know there are so many people in this room. И Господь, я знаю, здесь много людей в этом зале. For them, it's just the information. Для них это просто информация. As it was for me for many years. Так как это было для меня много лет. And therefore, I ask you. Итак, я прошу тебя. For a revelation. Для чтобы было откровение. I ask you that their heart. Я прошу тебя, чтобы сердце. Will respond. Оно ответило. That there will be a shift. Чтобы был сдвиг. In the culture of their life. В культуре ихней жизни. In Jesus' name. Во имя Иисуса. If you're saying, Vlad, this year I want to go from my want to I will. Если вы говорите, Влад, в этом году я хочу перейти от того, что я хочу, к тому, что я буду. From my will to I must. От я буду к я должен. But I need God's help. Но я нуждаюсь в Божьей помощи. Raise your hand. Поднимите ваши руки. Let's pray. Давайте помолимся. Begin to pray in the Holy Spirit. Молитесь в Духе Святом. And say, Holy Spirit, help me. Скажи, Дух Святой, помоги мне. It's not about religion. It's not about discipline. Здесь не о религии, не о дисциплине. It's about Holy Spirit. Здесь о Духе Святом. Placing a desire. Который полагает желание. And making you live a life. Он делает, чтобы вы жили жизнь. And when the year is over. Что когда кончится год. There are changes. Есть перемены. On your level. На вашем уровне. On the level of your business. На уровне вашего бизнеса. On the level of your ministry. На уровне вашего служения. On the level of your family. На уровне вашей семьи. On the level of your dream. На уровне вашей мечты. On the level of your calling. На уровне вашего призвания. Just on the level of your life. Просто на уровне вашей жизни. It will be different than Pastor Sergey's. Оно будет отличаться от пастора Сергея. It will be different than Pastor Andre's. Отличаться от пастора Андрея. It will be different than Pastor Dimas. Оно отличится от пастора Димы. It will be different than mine. Оно будет отличаться от меня. But it will be yours. Но это будет твое. It will be something that you will know. Это будет то, что ты будешь знать. That you will know. То, что ты будешь знать. It was God. Это был Бог. It was His Spirit. Это был Его Дух. That your spirit is going to be built. И твой дух он будет устроен. That your flesh is going to be bound. Плоть твоя будет связана. And you're going to burst something. И ты родишь что-то. This coming year. В этом году. In Jesus' mighty name. Во имя сильного Иисуса. Father, I release your blessing. Отец, я высвобождаю благословение. The same grace. Ту же благодать. That you have given me. Которую ты дал мне. I pray for every young man. Я молюсь за каждого молодого парня. I pray for every young woman. За каждую молодую девушку. I pray for those who are fighting right now. За тех, которые борются сейчас. For those who feel trapped. Те, которые чувствуют, что они застряли. For those who feel hopeless, God. Те, которые не видят надежды, Бог. Lift their eyes, God. Подними их глаза. To begin to seek your face. Чтобы они начали искать твое лицо. Not to seek the devil. Не искать дьявола. Not to seek demons, God. Не искать демонов, Бог. But to seek your glory. Но искать твою славу. Father. Отец. Build our spirit. Устрой наш дух. That we will be finishers. Чтобы мы могли быть совершителями. There's so many people, Lord. Столько много людей, Бог. In this room. В этом зале. They started. Они начали. But they quit second. Но они остановились на второй месяц. Они остановились на третий месяц. Сейчас они изменят этот год. Во имя Иисуса. Отец. Я молюсь за тех, которые, может быть, вчера они почувствовали, как ты побуждаешь, чтобы жертвовать. Но они отговорили себя. Я прошу, чтобы сейчас пришла перемена, чтобы они не входили в этот год без веры и без положения жертвы, без положения опуску своей жизни для славы Божьей. We pray for all the pastors. Мы молимся за всех пастырей. We pray for all the leaders. За всех лидеров. We pray for all the home group leaders. За всех лидеров домашних групп. We pray for all the missionaries. За всех миссионеров. Fathers and mothers. Отцов и матерей. In Jesus' name. Во имя Иисуса. Let this be the year. Чтобы это был год. When we begin to enjoy your presence. Когда мы начнем наслаждаться твоим присутствием. We begin to go from glory to glory. Мы начнем идти от славы к славе. From victory to victory. От победы к победе. In Jesus' name. Во имя Иисуса. Jesus' name. Во имя Иисуса. Guys, thank you. Ребята, спасибо. For receiving this word. За то, что вы приняли это слово. And I just ask you. Я попрошу вас. That you don't just listen. Чтобы вы не просто слушали. And take notes. И просто записи делали. But that you do that. Но чтобы вы это делали. If you're a young person. Если вы молодой человек. And your mama. И твоя мама.
tells you you need to be home by 11. Говорит, что в 11 часов ты уже должен быть дома. How many of you know you don't need to find a Greek version of that? Сколько из вас вы понимаете, что не нужно искать греческую версию этого? How many of you know you don't need a Bible study to discuss what does that mean be home by 11? Вам не нужно иметь какой-то именно разбор слова, чтобы понять, что значит быть дома в 11. And how many of you know you don't need to memorize it? Не нужно это запоминать. All she said was I need to be home by 11. I need to be home by 11. I need to be home by 11. Я должен быть дома в 11, должен быть в 11 дома. No, it just simply means you need to be home by 11. Она просто сказала, будь дома в 11. What we talked about right now. То, о чем мы сейчас говорили. What makes it uncomfortable. То, что делает его как-то неловким. You gotta do it. Это то, что ты должен это делать. Not just talk about it. Не просто об этом говорить. Not just read it. Не просто читать. But you gotta do it. Ты должен делать. Аминь. Today on your way out. Сегодня, когда вы будете выходить, our interns. Наши студенты в нашем internship. Они дадут вам брошюру. It's about internship. Это об internship. I would love for you to pick it up. Было бы приятно, если бы взяли это. Don't throw it in the garbage in the lobby. Не выбрасывайте там в мусорку там на прихожей. Make me feel really bad. Потому что я буду себя плохо чувствовать. Just throw it in the garbage in your room. Если вы будете выбрасывать мусор, сделайте в своей комнате. If you're gonna throw it away. Если вы будете выбрасывать. But it's for those who want to be a part of growing in Christ. Но это для тех, кто хотят быть частью возрастания во Христе. God bless you. Да благословит вас Господь. Thank you for watching this content. I know this was a blessing to you. We would like to ask you to subscribe to our channel and click on the bell on our channel so that each time we upload something, you can be notified. Don't forget to share this content with your friends and family and on social media. We're so thankful to you. Better is not good enough. The best is yet to come.